какого черта? Кажется, переборщила чутка. Ну уж теперь-то он точно чего отмочит. Дрочить, блядь, так захлеб, что мне нахуй никто не нужен будет. Что? Звонит? Стоит ли ответить? Привет! Это было не просто смело, это было пиздец как смело. Ты что, хуёки? Из ванны звонишь? Ты красный, как помидор. Я больше чем уверен, что они еблись, блядь, так, что нынешним поколениям, ну, если б, допустим, устремили свою энергию всю в еблю, то и нынешним поколениям, блядь, куда там, блядь? Или, может, хочешь вместе со мной? То я мужик, у меня хуй встает. Кстати, Цубаса, а ты чем занят? Дрочить, блядь, так захлеб, что мне нахуй никто не нужен будет. Инглиш делаю. Ты ж, блин, я еще даже первую страницу не сделала. Нахуй это тебе надо. Взяла тряпку, моешь пол, блядь. Мне хоть заняться, взяла, начистила картошки, приготовила, соседей угости. А нечего было выше головы прыгать. Честно сказать, не хочется комментировать эту ситуацию. Я тоже хочу в ванне посидеть. Нахуй это тебе надо? Мне хоть заняться, взяла, начистила картошки, приготовила, соседей угости. Какой тупень в такую пургу пешкотрапом ходит? Я ошибся. Я могу один раз ошибиться. Прыгай давай в машину. Сомнительно, но окей. Еще одна гяру! Не сестра, а прямо мама! То я мужик, у меня хуй встает. Дрочить, блядь, так захлеб, что мне нахуй никто не нужен будет. Да они с Фуюки как две капли воды! Я попытался в этом разобраться. Ми, так это тот самый миллионер, который чуть ли не в замке живет. Блин, если б знала, во всеоружии бы из дома вышла. Ты, блядь, не об этом думаешь. Ты пойди наруби дров нахуй, почисть собственный двор, подъезд, блядь, прибери. Почему мне так неловко? Цубаса, кстати, а девушка у тебя в Токио есть? Нахуй никто не нужен. Наша малышка девочка выносливая, может целый день без продыху. Я больше чем уверен, что они еблись, блядь, так, что поколением, блядь, куда там, блядь? Девушки в Токио у меня нет. Да? Какое упущение. Мне нормально. Дрочить, блядь, так захлеб. Мама, хватит! Ты меня позоришь! Вы не правы, всего доброго. Сама посмотри, Цубаса такой милашка, прям как твой папусик. Вот вы сидите рядом, а я вижу сладкую парочку, просто отпад. Еблись, блядь, так, что нынешним поколениям, ну, если б, допустим, устремили свою энергию всю в еблю. Минами с мамой и без модных шмоток красивые. Ну, давайте мечтать. А можно быть реалистом? А реалистично это никогда не будет. Большое спасибо. Ну что, подсобила я тебе? Вот я на тебя подрочил. Спасибо тебе за то, что я на тебя подрочил. Я тебя благодарю.